Кашель существует так долго, сколько живет человечество. Поэтому народная медицина богата рецептами лечения кашля, если быть точнее, облегчения протекания болезни. Кашель представляет собой защитную реакцию организма на болезнетворные микробы и бактерии, попавшие в дыхательные пути и вызывающие ОРВИ. Поэтому нельзя рассматривать кашель как отдельное заболевание. Тем более подходить с такой точки зрения к его лечению. Народные средства для ликвидации воспалительного процесса и болезнетворных микробов разжижают мокроту, помогая ей выйти из легких. Пригодные для лечения лекарственные травы и продукты, которые есть в каждом доме: овощи, фрукты, молоко, мед. От простуды помогут чай с имбирем и лимоном. В промозглую погоду согреет ароматный глинтвейн. Народные рецепты позволяют быстро приготовить достаточно эффективные средства для борьбы с недугом из лука и чеснока. Лук и чеснок. Рецепт. Большую луковицу мелко нарезают, смешивают с медом или сахаром в пропорции первая часть лука и третьего части меда. Период настаивания составляет от 10 до 15 часов. В ход идут образовавшийся сок и кашица. Зубчики одной головки чеснока натереть на мелкой терке. Получившуюся массу залить 0,5 литра молока, доведенного до кипения. Настоять в термосе в течение 4 час. Получите эффективное средство. Черная редька. Черная редька с медом – традиционное средство против кашля. Способов ее приготовления довольно много. Рассмотрим самый простой. Необходимо срезать верх редьки, на образовавшемся срезе вырезать углубление, но не сквозное. Затем следует положить в это углубление мед и подождать, пока он растворится в выделившемся соке. Верх можно накрыть срезанной верхушкой редьки. Принимается до 6 раз в день по 1 столовой ложке. Лавровый лист. Отвар лавровых листьев поможет вывести мокроту. Залить лавровые листья 3-4 штук горячей водой. Кипятить 3 минуты, настаивать 2-3 часа. Принимать 3 раза в день в течение недели. Полоскание. Часто кашель сопровождается болью в горле. В этом случае помогут полоскания. Для лечебного раствора вода с пищевой содой и поваренной солью. По 0,5 чайной ложки на стакан кипяченой воды. В готовый содово-солевой раствор можно добавить 3 капли йода. Полоскать горло 5 раз в день, каждые 1-2 часа. Сок подорожника. Вымытые листья подорожника пропускают через мясорубку и отжимают сок. Разбавляют стакан сока таким же количеством воды и доводят до кипения. После остывания для консервации продукта добавляют 3-4 столовые ложки натурального меда. Хранят снадобье в холодильнике и принимают трижды в день по столовой ложке. Оставшийся жмых подорожника пересыпают послойно сахаром и настаивают, как в предыдущем рецепте, для получения сиропа.